Я спасения ничего не знала, жила во власти мрачных уз. Тебя душою грешной не искала, а ты меня любил, Иисус. Твоя любовь нашла меня однажды, и я поверила тебе, Христос. Ты утолил души бессмертной жажду, глаза мне осушил от слез. Ты мне простил грехи все и пороки, ты в праведной омыл меня крови. Ты начал мне давать свои уроки, и я доверилась твоей любви. Я стала дочерью твоей, о Боже, но послушания не хватало мне, и ты со мною обращался строже, и слышала я слово «нет». Ты сердце моего глубины видел, ты крепко за руку меня держал, не упрекнул ни разу, не обидел, а я хотела убежать. Тебе я относилась так небрежно, и знаю, причинять могла я боль. А ты со мною был терпелив и нежен, а ты меня любил, мой Бог. Как трудно было мне оставить гордость, как медленно смирялась моя плоть, как долго сердце оставалось твердым, а ты меня любил, Господь. Ты делал из негодного святое. Я узнавала наказание вкус. Я горько плакала. За что такое? А ты меня любил, Иисус. Ты был отцом, учителем и другом. Шло время, и другою стала я. Но в этом не моя, Господь, заслуга. Трудилась надо мной любовь твоя. За годы многому я научилась, теперь нетрудно мне послушной быть. Я знаю, что такое Божья милость. Я знаю, как умеет Бог любить. Иду с тобой, Иисус, путем тернистым. Я волю исполнять твою хочу. Спаситель мой, склоняясь сердцем низко, оно стучит, ты слышишь? Я люблю. Как Господу тебе я повинуюсь, как любящему, нежному Отцу. И, проходя с тобою жизнь земную, я приближаюсь к славному концу. И наша встреча с каждым днем все ближе. Я в свете неземного дня лицом к лицу когда-нибудь увижу того, кто возлюбил меня. Аминь.